чего начинается Родина? С картинки в твоем дворе, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. Фестиваль молодежного творчества «Колокола памяти» уже 16-й год открывает вахту памяти патриотических мероприятий в преддверии великого праздника Дня Победы и является связующей нитью поколений. В финальном гала-концерте на сцене Дома народного творчества выступили лучшие конкурсанты из Боровического и Акуловского районов. С приветственным словом к участникам обратилась замглавы районной администрации Светлана Гетманова. Фестиваль «Колокола памяти» – это действительно связующая нить между прошлым и будущим. Я благодарю вас, благодарю ваших родителей, ваших наставников за то, что вы храните эту память, за то, что благодаря вам она и дальше будет передаваться. Мы со своей стороны будем стараться сделать все для вашего развития и для того, чтобы вы трудились на нашей Боровической земле, на нашей Новгородской земле для ее развития. Поздравляю вас с этим замечательным событием. Вперед, и чтобы у вас все получилось. Никогда не сомневайтесь в себе. Всегда идите только вперед. Молодежь в возрасте от 14 до 35 лет представила на суд зрителей и жюри свои работы в 2 конкурсных номинациях – «Вокальное искусство» и «Малые сценические формы». Темной ночью никак не могу я уснуть. Звезды в безоблачном небе так ярко сияют. Здесь я когда-то родился, и здесь я живу. Я уверен, что лучше страны не бывает. Там, где поет душа, там, где легко дышать, и горят свет Христа родные. В сердце я не предам, знаю я все отдам, что пожила моя Россия. Фестиваль «Колокола памяти» – это буря эмоций, прекрасное настроение, радость и множество ярких впечатлений. Он объединяет уникальные коллективы, которые выражают через творчество свою любовь к родине. У моей земли небо синее, у моей страны имя сильное над моей землей. Грозы страшные с запада идут. Пришла беда, стали как один через наш врагу. В жизни не пройти, на Россию вновь. Нет его пути, здесь его не ждут. Слава Богу, ранила, больно не убила моего товарища, друга моего. А на небе соколы греют над окопами. Не кружите вороны, вам не взять его. Выходной пугают сверлят ярче солнечного дня. Солнцем горят часовые на посту. В городе весна, проводи нас до ворот. Товарищ старшина, видит солдат по городу, по незнакомой улице. Я и по девичьимся улицам света. Не обижайтесь, девушки,
особо были отмечены на фестивале те люди, без которых этот праздник творчества не состоялся бы. Благодарственные письма за активную позицию, большой вклад в дело воспитания подрастающего поколения и высокий профессионализм вручили педагогам-наставникам, вложившим свое время, умение и душу в своих воспитанников. У жюри фестиваля была нелегкая задача определить победителей, ведь все участники на высоком профессиональном уровне представили свое творчество. Они подарили зрителям настоящий праздник искусства. Но все же конкурс есть конкурс. Лучшими из лучших стали Олеся Лютикова из гимназии, Виолетта Важнецова, Центр культурного развития и театр-студия «Артист». В моей крови кровь героев ваших, моих родных воспоминанием ставших.